Привет, друзья! Итак, сегодня у меня простая задача, в кавычках простая, это побить свой дневной пробег на МТБ. 206 километров у меня было. В прошлом году я этого не делал, пропускал. Нужно в этом году, конец лета, надо постараться проехать. Ну, не получится, но хотя бы сотку-то с лишним все равно проеду. Вот, 220 у меня есть уже на шоссере, но на МТБ, сами понимаете, грунты, и это не то же самое. 206 на МТБ и 220 на шоссере. Поэтому нужно побить 206. Сегодня тоже будет очень много грунтов и не так много асфальта. Посмотрим, как получится. Поехали. Доброе утро. Итак, покидаю город. Сегодня фактор ветра будет играть свою роль. Ветер довольно-таки сильный, с порывами. Он зато северный, в плане того, что он не такой жаркий. И я, наверное, сегодня не сильно сгорю. Сейчас пока вообще холодно. А ночью было откровенно, ну, мороз был, можно сказать. Поэтому и выехал не так рано, в 7 часов всего. Для поездки это поздновато. Нравятся мне вот такие дороги закрытые, когда деревья создают коридор. Прикольно. Кайфовая дорожка. С асфальтом попрощался на довольно длительный период. Сейчас вдоль ЖД будет километров 25. Там потом еще леса пойдут. В общем-то, асфальт, ну, тут пока. Шустро еду, даже не заметил, что уже 35 километров, уже час с лишним еду. Думал, только час. Погода хорошая. Ну, погода хорошая, почему пока что? Потому что ветер боковой попутный. Вот когда я поверну направо в скором времени, я думаю, начну менять свое мнение. Вот. И там еще будет участок, далеко-далеко уже от дома будет участок против ветра. Вот там я скажу, что погода плохая, наверное. Заранее знаю, что скажу. Ну, посмотрим. Пока что кайф. Все, я покинул ЖД. 40 километров. Час 35. Ветерок стал встречно-боковым. Довольно заросшая дорога, но красивая. Уже полтинник и 2 часа. Незаметно пролетело. И еще пока ни одной остановки я не делал. Поэтому скорость пока высокая поддерживается. Но в скором времени, я думаю, нужно будет тормознуть, в магазине пополнить запасы воды. И пока я еще ничего не ел. С собой у меня 3 батончика. Остальное потом по пути, если что, буду докупать. На заднем плане озеро, а вернее то, что от него осталось.
Пару лет назад я съездил. Здесь было много воды. Довольно много воды было. Сейчас воды вообще нету. Одна трава и заросли. Вот такое вот изменение климата. Очень много кузнечиков. Не знаю, будет видно или нет. Они мне все ноги уже искакали. Вот, я не знаю, видно это все. Маловероятно, что видно, но их очень много. Дождь какой-то из кузнечиков. Итак, я выехал из лесу. Был не сильный мороз. Впереди деревня. Здесь географический центр Курганской области. Но я до него не поеду. Я уже ездил много раз до этой точки. Я просто проездом до магазина и дальше. У меня сегодня большие планы, поэтому сильно делать крюки там, ну, некогда, грубо говоря. Поэтому просто до магазинчика закупиться и дальше. Сейчас посмотрим, сколько уже пути. 9 часов 55 километров. Ветер превратился в боковой, и уже неприятно. Уже и скорость упала сразу. Пока немного асфальта. Стогатина напоминает, что скоро уже осень. Очевидно, здесь был сильный дождь, огромные лужи, даже утки в них плавают. Вот такие вот лужи кругом. Не знаю, как я там поеду дальше. Дальше асфальта уже не будет в ближайшее время. Дождь был однозначно. Вот такая дорога, постоянно лужи, лужи, лужи. Неудивительно, я посмотрел по карте, оказывается, я еду через Падь. Есть такое понятие, болото, есть, там, не знаю, а есть Падь. Это почти близко к болоту. Вот я через нее еду уже не 1 километр. Да, я это сделал. Я проехал через Падь. Там даже волки боятся. Сами знаете, что делать. Но я проехал. И тут такой пейзаж. Какая-то деревня. И самое главное, вороны кружат над ней. Вот такие вот дела. Едем дальше. Уже километров 10 не видел ни одного человека, ни одной машины. Эти места покинули люди.
Наступает расплата. Ветер становится встречным. Как минимум на километров 20, может быть 30 он будет встречным. Уже сотка за 4 часа 15 минут. И это еще не самая дальняя точка маршрута. Еще ехать и ехать до разворота, так скажем, чтобы сделать круг. Ветер встречный, довольно-таки неприятный. Пошел чернозем. Я, конечно, здесь его не ожидал видеть. На картах здесь чернозема нет. Здесь дорога довольно-таки грязный. Он липнет все. Еще и лужи бывает. Прям посередине. Вот такие места. Ну, хоть так. Если было бы еще чуть более мокро, или был бы дождь, то все, я бы здесь просто встал бы. Столько бы налипло, чтобы было бы не проехать. Диких животных много следов, а машин вообще нет. Только сказал, ехать можно. И все. И ехать уже нельзя. Как по песку. Только песок хотя бы не липнет, а здесь все липнет. У меня колеса примерно стали по 3 килограмма каждое. Фу. Нет, нереально ехать. Сзади уже тормозит все. Вот здесь уже все, тормоз пошел. Не хватает зазоров. Да и здесь тоже вот уже все. Я тут влип. А такая дорога идет, судя по карте, довольно долго. Выбрался я с полей, потратил там много сил и времени. Если все думают, что поля это вжих и быстро, то нет, это не в моем случае. В моем случае поле получилось очень тяжелым. Выехал, ветер дует по-прежнему, 120 км позади. Скоро будет самая дальняя точка. Я довольно-то хорошо там ушатался. У меня все ноги чешутся от травы. Вот заехал в магазин. Сейчас покажу, что у меня есть с собой. Взял обычную воду. И у меня с собой есть 2 таблетки чудотворные. Сейчас одну брошу сюда и одну туда. Это витамин, ну там ничего такого, витамин С, магний, калий. В общем-то от обезвоживания. И водой разбавлю их. Ветер кошмарит меня как хочет. Просто надоедливый. Я даже ничего не слышу, у меня в ушах просто шум стоит от ветра.
Стратегический мост через Миас, ЖД. Это практически самая дальняя точка моего маршрута. Сейчас посмотрим, сколько. 137 километров. Уже 6 часов пути, сейчас уже надо домой разворачиваться. Вот он, Миас. Кстати, забавный факт этой дороги, казалось бы, вроде широкая, все такое, на Яндекс.Картах ее вообще нету. Никак проселочной, вообще никакой нету дороги. А там, где поляк страдал, где там реально не было дороги, там у Яндекса, пожалуйста, нарисована дорога, чуть ли не федеральная, региональная. «150 километров, 6 часов, ну почти 7 часов. Часы не выдержат, они по-любому выключатся. На весь трек их не хватит. Печалька. Все, лесной участок. 20 километров, сейчас будет лес. Хоть в теньке немного отдохну, а то на солнце, постоянно с ветром, я сгорел уже. И жарковато стало. Здесь в лесу прикольно. И дышится лучше. Думал, отдохну в лесу, а по итогу вот такие лужи. Постоянно лужи. Где-то лучше, где-то есть объезд, где-то нет объезда. Фу, жарковато даже в лесу. Да, знатный гряземес. Я думал, отдохну в лесу. Вот отдохнул. Просто месить грязь. Где-то еще есть объезд, а где-то уже и нету. Вот это вот, как... Да, это жестко. Это жестко. Сейчас вся трансмиссия у меня забьется. Цепь уже не цепь, а кусок песка. Один кусок песка. Там такое трение идет, я не знаю, дикое. Конечно, получилось так, что цепь, походу, на выкид пойдет. Итак, тот лес я проехал, 20 километров было грязи. Фу, еле выжил. Очень долго ехал. То есть мне, помимо того, что ехать 200 с лишним, так я еще и себе нашел приключений. МТБшечек найдет себе приключения. Вот, сейчас пошла дорога чуть получше. Опять же грязь встречается. Пока меньше, не знаю, как будет дальше, но пока меньше. Этот участок 26 километров. Ну и самое интересное то, что магазина не было, магазин был закрытый.
Фу, у меня осталось полфляги. А ехать больше часа. Не знаю, доеду я, не доеду. Такая вот история. Ну что, друзья, меня можно поздравить. 200. Фу. 9 часов 30 минут. Что удивительно, часы не выключились. Я думал, они выключатся. Фу, это хорошо. Мне до магазина километров 5 еще осталось. Там будет точно перевал. И потому что я еду уже 45 километров без магазинов. Уже нет ни воды, ничего нет, ни еды. В общем-то, голый еду, скажем так. Немножко начинаю голодать. А особенно пить охота. Сейчас бы полторашку за раз, наверное, выпью. Еще километров 6 проехать бы. И уже был бы рекорд побитый. Итак, немного откормился, отпоился. И погнал дальше. Дальше дорога будет вдоль ЖД. Щебенка. Местами крупная, местами мелкая. Уже более 10 часов пути. Вот такой вот расклад. Хорошие дорожки. Фу, итак, друзья, все. Приплыли, что называется. Я тут немножко уже пошоркал его, чтобы домой заносить. Огромную грязь, так скажем, я отбил. Не знаю, конечно, парафин — это сказка. Цепь все еще не в песке. У меня здесь просто была так вот грязь была, вот так. И там внутри у меня ходила звезда в слое грязи. То есть она выбила себе дорожку и ходила. И цепь все равно без песка, представляете? Ай, парафин, ай, парафин. И она довольно-таки почти не скрипела. Можно было ехать даже дальше. Это, конечно, сказка, парафин сыграл. В общем, получилось 218 километров, 2 часа 20 минут. Как раз часы, можно сказать, были на исходе. Там буквально 1-2% оставалось. Они уже пищали, что низкий заряд. Но его как раз таки хватило, чтобы эту тренировку записать. Иначе не записал тренировку в Страве. Считай, что ее не было. Так что мне повезло. Рекорд был до этого 206, то есть побил вполне неплохо. У меня получилось на шоссере 220 и на МТБ, ну, практически 220, то есть один и тот же рекорд. Но, конечно, этих МТБшных 220, что я проехал, это ни с чем не сравнимо с шоссером. Это, ну, примерно на шоссере это будет примерно 320, вот так вот по ощущениям. Те болота, что я проехал, и то количество луж, что я преодолел, на каждой луже надо тормозить, выбирать траекторию. Ну, в общем, это не бездарная езда, это езда с головой. Нужно постоянно анализировать, где лучше проехать, где лучше проскочить и так далее и тому подобное. На шоссере попроще. Ты, если выехал на трассу, там уже крутишь, об этом голова не болит. В общем, выпил я немеренное количество жидкости. Сейчас даже я не смогу это все посчитать. Наверное, около 3 полторашек негазированных. Потом так, квас, там пиво нулевое. Что там еще было? А, из дома еще брал изотоник. В общем, выпил я большое количество воды. Хотя было в целом не жарко. Около 24 градусов, да, на солнышке.
пригревало, но ветерок северный, он довольно-таки хорошо охлаждал. Единственное, что он сильный, и так как у меня маршрут круговой практически, то половину этого маршрута получилось против ветра. Как раз таки в полях в том числе. В целом доволен. Нога есть. Всем спасибо за просмотр. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Пишите свой максимум на МТБ в комментариях. Всем пока.